Шесть вечера в Украине, как всегда в это время на канале БТБ Новости в студии Оксана Гуцайт. 15 украинских военных погибли и 49 получили ранения за прошедшие сутки в зоне АТО. В данное время российские войска и боевики продолжают наступать. Скопление их подразделений зафиксировано в Донецке, Амросевке, Старобешево, Гусельщиково, в Новоазовске и на Донецкой области, а также в поселке Победы, Новосветловке, Хрящеватом Луганской области и в самом Луганске. В течение суток украинские военные 22 раза вступали в огневой контакт в районах 11 населенных пунктов. Это Георгиевка, Лутугина, Маринка, Вергунский разъезд, Шишкова, Верхнетроицкая, Андрианополь, Желтая, Тоненькая, Ленина, Победа и аэропорт Донецк. Вчера ночью в районе населенных пунктов Раздольная, Васильевка и Староласпа шли жестокие бои сил Национальной гвардии с захватчиками. Кроме этого, Лысенко заявил, что места дислокации сил АТО были обстреляны смерчем с территории Федерации. Близ Ленина из засады российские военнослужащие открыли огонь по медицинской колонии украинских войск, автомобили которой имели соответствующую маркировку. В то же время наши военнослужащие производят перегруппировку сил, подтягивают резервы и наносят противнику ответные удары. Таким образом, было уничтожено 50 боевиков, одну установку «Град» и несколько единиц автомобильной техники противника. Боевики трижды атаковали украинских пограничников под Мариуполем. Об этом сообщают в Госпогранслужбе. В результате боев в районе поселка Саханка один пограничник погиб, трое получили ранения. Благодаря слаженным действиям пограничников и гвардейцев атака россиян была отражена. Еще одно столкновение произошло возле населенного пункта Роза-Люксембург. Потерь с нашей стороны нет. Шли бои в районе населенного пункта Безымянное. Российские наемники понесли потери и отступили. Еще 11 бойцов сил АТО вышли из окружения по Иловайском. Об этом сообщил командир батальона Донбасс Семен Семенченко. Сейчас их доставляют в госпиталь. Напомню, в Иловайске продолжается операция по выводу из окружения украинских бойцов. По словам советника главы МВД Украины Антона Геращенко, там было задействовано порядка 500 украинских солдат. Согласно данным Днепропетровской ага, по Иловайском погибли до сотни бойцов сил антитеррористической операции. 20 раненых украинских военных, в том числе вышедших из-под Иловайска, отправили на лечение в Германию. Этого удалось достичь благодаря договоренностям между президентом Украины Петром Порошенко и канцлером Германии Ангелой Меркель. Мы еще перевезли порядка 15 пациентов из других госпиталей с Харьковского, с Днепропетровского, для того, чтобы охватить все регионы. В результате было отобрано 11 лежачих и 9 более легких сидячих пациентов, то есть всего 20 человек которые сегодня бортом Буддесфера полетят в Германию на лечение. Президент Украины Петр Порошенко упростил военный призыв. Глава государства подписал изменения в закон Украины о военной службе. Документ регулирует переход украинской армии на контрактную основу, а также упрощает процедуры и сокращает время для мобилизации в случае возникновения ситуации, угрожающей национальной безопасности Украины при введении военного положения. Кроме того, Петр Порошенко подписал изменения к закону о противодействии коррупции. В Верховной Раде продолжается вечернее заседание. На нем принят законопроект, который разрешает благотворительный сбор средств для военных госслужащими Министерства обороны Украины. На утреннем, напомню, Рада отменила таможенные пошлины на ввоз в Украину продукции оборонного назначения. Соответствующие изменения были внесены в таможенные и налоговые кодексы. Со второй попытки депутаты уволили министра экономического развития Павла Шеремету и уменьшили себе количество рабочих дней на сессионной неделе. В парламенте работает наш корреспондент Анна Каменева. Аня, Какие законопроекты рассматривают депутаты сейчас? Оксана, на самом деле уже вечернее заседание завершилось буквально только что, но хотелось бы отметить, что за последний час депутаты не на шутку активизировались и принимали решение за решением. В частности, как ты уже сказала, они разрешили госслужащим Минобороны проводить публичные акции по сбору благотворительных средств для поддержки военнослужащих, которые продолжают быть в зоне антитеррористической операции. Также депутаты еще один проголосовали за их... Еще один законопроект, который касается благотворительной помощи, в частности те люди, те люди и организации, которые собирают благотворительные средства, в том числе и на свой банковский счет, не будут платить налог на доходы физических лиц на эту благотворительную сумму. От этого же налога освобождаются также крымчане, которые были вынуждены покинуть временно оккупированный полуостров, а также люди, которые покинули Донбасс в связи с проведением антитеррористической операции. Также депутаты Приняли закон о временных мерах на период, а то в частности ввели мораторий на начисление штрафов и пени за неуплату на сумму задолженности по кредитам для людей, которые живут в зоне проведения АТО в Донецкой и Луганской областях. И, и также ввели мораторий на, на начисление штрафов и пене за неуплату коммунальных услуг. Но не хватило у депутатов то ли сил, то ли желания принять законопроект о так называемом налоговом компромиссе. Это должна была быть договоренность между властью и предприятиями, которые в прошлые годы должны были вынуждены были работать. Через так называемые налоговые ямы и через коррупционные схемы. Таким образом, те налоги, которые они платили, деньги не попадали в бюджет. Было принято решение правительствам еще несколько месяцев назад о том, что для таких предприятий будет введен налоговый компромисс, и в бюджет они перечислят 15% от той суммы, которую они уже уплатили. Потом, после первого чтения, депутаты решили изменить этот законопроект. И речь шла о договоренности между правительством и профильным комитетом о том, что. Этот процент должен составлять 10%. Это мнение сегодня было озвучено профильным комитетом, но в то же время фракция «Удар» и депутаты из депутатской группы «Суверенная Европейская Украина» решили, что такой процент должен быть 5%. Но ну и в итоге ни тот, ни другой законопроект не получил надлежащей поддержки депутатов. Таким образом, налогового компромисса, по крайней мере, сейчас в Украине не будет. Ну и хотелось бы отметить, что сегодня, на сегодня работу депутаты уже завершили. Берутся в четверг на закрытое заседание, куда должны прийти силовики для того, чтобы рассказать о проведении антитеррористической операции, и в частности о Беловайском котле, а также поговорить поднять на этом закрытом заседании вопрос. Депутаты планируют и о возможности введения военного положения в Донецкой и Луганской областях. Ну а на этом у меня все. Оксана. Спасибо, Аня. За работой депутатов сегодня наблюдала наш парламентский корреспондент Анна Каменева. Статус основного союзника США вне НАТО Украина может получить уже до конца текущего года. Об этом заявил министр юстиции Павел Петренко. По его словам, это позволит стране значительно расширить сотрудничество в военно-технической сфере, а также получить механизм, по которому можно будет закупать необходимое оружие. Петренко подчеркнул, что процедура предоставления статуса союзника США запущена, но это лишь промежуточный этап для предоставления Украине полного членства в Североатлантическом альянсе. Украина имеет многочисленные доказательства участия военнослужащих регулярных российских войск в боях на Донбассе. Об этом во время встречи в Киеве президент Украины Петр Порошенко проинформировал генсекретаря Совета Европы Турбьона Ягланда. Украинский лидер подчеркнул критическую важность позиции Совета Европы в осуждении российской агрессии. Ягланд, в свою очередь, выразил свою полную солидарность с украинским народом. Генсек Совета Европы помогает освободить украинцев, задержанных в России. Об этом уже сообщил министр иностранных дел Павин Климкин, у которого была ранее встреча с европейским чиновником. Речь идет о летчице Надежде Савченко, режиссере Олеге Сенцове и других. Также на встрече обсуждался вопрос подготовки плана сотрудничества на 2015-2017 годы между Украиной и Советом Европы. При этом Яглан также отметил, что наша страна столкнулась с открытой агрессией и пообещал во время визита в Москву поднять вопрос об обязательствах стран-членов Совета Европы по соблюдению прав человека вы попали в невероятную ситуацию открытого военного конфликта на своей территории он был навязан вам то что происходит сейчас в восточной украине не должно происходить в европе в 21 веке это пережиток прошлого то что этот конфликт разрастается провал для европейских институтов собственно европейские институты были созданы после второй мировой войны для того чтобы созидать мир и предотвращать новые войны в европе но мы не в состоянии справиться с этой миссией для нас, естественно, крайне важно, чтобы страны ЕС и не только помогали в развитии наших вооруженных сил и оборонного сектора Украины. Мы ведем интенсивные консультации с нашими друзьями и партнерами. И, как я уже сказал, они будут имплементированы в двустороннем формате. И, как я уже сказал, они будут... Североатлантический альянс сейчас четко понимает вызовы, которые перед ним поставлены в связи с актами агрессии России против Украины, и ищет ответы на эти вызовы. Россия воюет с Украиной из-за европейских ценностей, об этом сказал президент Европейского совета Герман Ван Ромпей в своем традиционном выступлении перед дипломатами стран ЕС. Он заявил, что на нынешнем этапе конфликт в Украине не может быть урегулирован политическим путем из-за отсутствия воли у российской верхушки. Ромпей отметил, что кризис в Украине является самой большой угрозой европейскому порядку безопасности по завершению холодной войны. Евросоюз в пятницу может существенно ужесточить антироссийские санкции. Как сообщает агентство Рейтер, среди новых мер против Кремля рассматривается запрет на въезд в Евросоюз министру обороны России Сергею Шойгу. Еврокомиссия подготовит список новых санкций в среду, а уже в пятницу правительства стран Евросоюза окончательно утвердят план действий в ответ на агрессию России в отношении Украины. Европейским инвесторам могут запретить покупать долговые гособлигации России, а вот вопрос отключения России от международной сети транзакций SWIFT подниматься не будет. Эту меру сочли слишком радикальной. Украина сегодня начала официально получать голубое топливо из Словакии. Под председательством премьер-министра Украины Арсения Яцунюка, премьер-министра Словакии Роберта Фица и директора по энергетическим рынкам в Еврокомиссии Клауса Дитер Борхарда состоялся запуск газопровода «Вояна Ужгород, благодаря которому Украина сможет получать до 10 миллиардов кубометров топлива в годовом исчислении. С этого дня объем поставок должен составить 27 миллионов кубометров газа ежесуточно. По словам украинского премьера, открытие этого потока может заменить 40% ресурса, который ранее мы покупали у России. Это значительный шаг вперед. И Украина сегодня может уверенно заявить, сегодня мы сделали первый шаг вместе с нашими словацкими друзьями и Еврокомиссией, диверсифицировали поставки энергоресурсов и снизили энергетическую зависимость. Мой ответ президенту Путину на его жесткое заявление относительно реверсного потока ⁇ У газа нет меток ⁇ с сегодняшнего дня вступает в силу постановление НБУ номер 540. Им фактически продолжается действие реформ, принятых в феврале для стабилизации валютного рынка. Банкам все также запрещается досрочное погашение кредитов и займов по договорам с нерезидентами. Ничего не изменится и в обслуживании валютных депозитных и валютных счетов. Их, как и прежде, будут выдавать в эквиваленте не более 15 тысяч гривен в день. Возобновляется режим Т плюс 2 по операциям приобретения валюты на межбанке по клиентским заявкам банкам. Финучреждения обязаны предварительно зачислять средства клиентов в гривнях на отдельный аналитический счет. Они могут быть перечислены для покупки инвалюты не ранее третьего операционного дня со дня их зачисления. Это поможет произвести дополнительный контроль сомнительных и недобросовестных операций. Это позволит службам валютного контроля, банковского надзора, финансового мониторинга э, осуществить проверки. Э, и если операция нормальная, она будет проходить без всяких перепон, никакой проблемы здесь нет. Могу еще сказать, что практика Т ⁇ в принципе, это практика вообще всех финансовых систем, европейской системы в том числе. О, содержит ряд новшеств. Снятие валюты по карточкам будет возможным только в гривне по курсу банка. Переводы за границу без открытия счета ограничены в эквиваленте не более 15 тысяч гривен в день, а с текущего счета на сумму не более чем 150 тысяч в месяц. Кроме того, все денежные переводы в Украину без открытия счета на сумму до 150 тысяч в гривневом эквиваленте будут конвертированы в национальную валюту по курсу покупки банком на момент конвертации. А вот для получения более крупного перевода уже потребуют открыть счет с полной идентификацией клиента, но при этом денежные средства можно получить в той валюте, в которой они зачислены. Если операция идет на сумму свыше 150 тысяч, она попадает через счет, осуществляется полная идентификация, и человек получает иностранную валюту в том виде, в котором есть. Все суммы до 150 тысяч принято решение, что они будут конвертироваться только в национальной валюте. Мы бы очень не хотели, чтобы в столь сложных ситуациях, в которых сейчас находится страна, были комментарии об использовании системы, украинской национальной банковской системы, в операциях по финансированию терроризма, по отмыванию день и так далее. Спасибо, что вы с нами до встречи ровно через час.